17 ноября 2021 года Шри Шримад Бхактивинода Бхавана Госвами Махарадж Шри Враджа Мандала Парикрама Яват. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. श्री गुरु वैष्णव के अनुगत्य में रुकवस्तम गुरु वैष्णव करते करते जहाँ पर हम लोग उपस्थित हुए हैं परिक्रमा, यह अत्यंत दिव्य अलौकिक स्थान है। जिस गांव के कहा जाता है जावट बाट जाप गांव कहते हैं। दеревня называется, राधा जी के ससुराल के नाम से सब स्थान परिचित है। सब लोग कहते हैं राधा जी के क्या место всевозможных лет Шримати Радхики. Так это место свекры, свекрови Шримати Радхики. Поэтому Бхактивинода Тхакур говорит, мы должны родиться во Вришабанупуре, то есть деревне Вришабана Махараджа, выйти замуж в Ямате. Шримати Радхика, она родилась во Вришабанупуре, на Варшане, и вышла замуж в Явате. Шрила Бхактивинода Тхакур — это Камала Манджари, и он описывает то, что есть особенность Манджари Бхавы. Манджари, они всегда, подобно теням, постоянно пребывают со Шримати Радхикой. И также можно видеть особую главу Шримати Радхики и Манджари. То есть необходимо родиться во Вришабанупуре. То есть где бы ни родилась Шримати Радхика, я также хочу родиться там и жить там. Я хочу постоянно жить со Шримати Радхикой и пребывать в местах, где она являет свои лилы. Так, необходимо родиться во Вришабанупуре и выйти замуж в Явате. Шримад Бхагаватам Шукадева Госвами объясняет. Бхагаван милостиво не зашел с нити Галока Вриндавана. И он проявлял свои лилы в этом материальном мире. Нет разницы между лилами этого в этом мире и в духовном мире в этом мире. То есть в этом мире также проходит то же, что и в духовном. क्योंकि इस जगत में परक्या भाव जो कहा जाता है वो अत्यंत निम्नगामी और परक्या भाव в этом мире это нечто очень низкое. विवाहित होकर के उसके सहित गृहा संबंध रखना ये अत्यंत घृण्य कर्म भी कहता है, निंदनीय घृण्य कर्म. То есть, если, например, кто-то вышел замуж или женился, и при этом имеет какое-то роман на стороне, это то, что ведет в ад. Но в духовном мире это настроение настолько возвышено. Есть только лишь один Пуруш, наслаждающийся. Это Кришна. Парампурушу, вот наивысший наслаждающийся, это Кришна. И для того, чтобы являть любовной лилой с Кришной, это не недостаток. И паракья бхава — это высочайшее настроение в духовном мире. В духовном мире, наивысшем, является вот это настроение возлюбленных. То есть, на самом деле, то, что наилучшее в духовном мире, это самое низшее в материальном мире. А то, что самое наивысшее в материальном мире, в духовном мире является низшим. Например, кто-то настроение Шанта-бхавы, например, кто-то очень спокойный, размеренный. В этом мире все будут выражать ему почтение. Но если кто-то очень беспокойный, эта личность никому не будет нравиться. Но в духовном мире все наоборот.
Мадхуря раса выше, чем Шанта раса и другие расы. Поэтому Кришна посредством своей йога-майи, он проявил все свои лилы из духовного мира. Шрила Кришна Скараш Госвами описал. Эти лилы, которые не присутствуют на Вайкунхе, я хочу проявить в этом мире. Что это значит? На Вайкунхе, в Айодхе, в Мадхуре, Двараке нет настроения паракии, настроения возлюбленных, не связанных узами брака. Но здесь мы можем видеть, что паракия Бхава является наивысшей. То есть существует паракия, свакия. Поэтому Кришна, он посредством своих личных спутников, он проповедует все эти настроения. Это настроение возлюбленных. Паракия Бхава является наивысшим. Множество писателей, романистов, они описывают паракия расы, но они описывают это в материальном ключе. Но в Шримад Бхагаватам говорится, что это паракия Бхава является полностью трансцендентной и является наивысшей. Чайтанья Махапрабху пришел, чтобы дать нечто этого миру посредством Рупа Госвами, Рагунадас Госвами. Итак, вот эти книги Ужила Ниламани, Видарда Мадхава, Бхактирасамрита Синду, посредством этих книг наши Госвами, они описывали все это, в особенности в высочайшем положении паракия Бхавы. В этом стихе говорится, то есть эти гопи были в аду, то есть они были замужними женщинами, и они служили Кришне в паракия Бхаве. Вы никогда не должны имитировать это. Если вы начнете имитировать, то вы тут же прямиком отправитесь в ад. Это раса Мадхурия, это то, что относится к трансцендентному миру. Так, Рада и Кришна здесь получили даршан, также получили даршан Кали Кришна. Гурудев никому не разрешал сидеть там, на дереве. Поэтому я прошу, пожалуйста, не садитесь на этой платформе этого дерева. Это дерево необычное. Гурудев никогда никому не разрешал сидеть там. Пожалуйста, сядьте на пол или где-нибудь еще. Во времена Гурудева Гурудев никому не разрешал сидеть на этой платформе. Это один из видов дерева, которое называется джаб. Во времена Кришны здесь было множество деревьев. И из плодов этих деревьев делали альто. В особенности во время свадьбы. Этот красный лак, это альто наносится на стопы. Другое значение джабат. Ват означает баняновое дерево. И также, итак, это Иисус Кришна, он носил лак на стопы Шримати Радхики. Итак, джаб, до этого это место было очень большим. Также здесь находилось место, где Шримати Радхика омывалась. Где вот мы сейчас были, на Кишори Кунде,
Еще Локанат Госвами, он нашел своих божеств Рада Винодхи Лал. भक्ति प्रमोद पुरी गोस्वामी महाराज के जो अभी वर्तमान जो आचार्य Шила Бхакти Прамод Пури Госвами Махарадж. महाराज के अनुगत्य में वहीं पर А сейчас Шрипад Бхакти Вибудха, Бадан Махарадж, они сейчас там совершают служение, то есть это... स्थान के नाम में क्या हो गया जावट जाप गांव कहा जाता है। देखो ये राधा जी के Итак, राधा जी के साथ название этой деревни Джават-Грам или Яват. Как бы Шримати Радика, то есть как возможно, чтобы Радика, она вышла замуж за Кришну? Когда мы были вместе на Андакхирак, там вот рассказывается обычно Харикатха, потому что Нанда Махарадж и Вришабхану Махарадж до свадьбы уже было множество, они обменивались, то есть семьи Рады Кришны уже обменялись дарами. То есть вот уже вот устраивалась их свадьба. Вришабхану Махарадж и Нанда Махарадж. Но Йогамая, Пурнамаси, Йогамая, она сказала, если Шримати Радика, она подумала, если Шримати Радика, она выйдет за Кришну, тогда Паракия Бхава будет разрушена. Но в этом мире, то есть они должны были явить настроение Паракии. А если бы они поженились, то невозможно было бы проповедовать Паракия Бхаву в этом мире. И есть 4 особых оружия Паракия Бхавы. Сегодня мы были в Аджиноке, и там Махарадж давал прекрасную катку, Махарадж так сладко говорил. Итак, есть Вамята, Вамята, Нивараната, Дурлабата и Прачанатханатва. Паракия Бхава является высочайшей. Если бы Шримати Радика вышла бы за Кришну, тогда эти 4 оружия Паракии Бхавы не были бы проявлены. Поэтому Йогамая объявила, то есть в этот год нет, мы видим то, что как бы вот эти вот по гороскопу вот дата планеты не очень хорошо ставит, чтобы была состоялась свадьба Рады Кришны. И поэтому они не сыграли свадьбу. Но Йогамая, она устроила все иначе. Она устроила свадьбу Шримати Радики здесь, Аян Гоша. А другое его имя это Абхиманью. В Рада Хридая Брамана Пуране, и также в других Пуранах приводится множество описаний этого, когда Шримати Радика, она собиралась выйти замуж за Аян Гоша. Шримати Радика начала плакать. Она оставила Вришабханупур, дом своего отца, и пришла на Ямуну и стала медитировать на Кришну. И тогда Кришна проявил свои медитации. Шримати Радика сказала ему: Шьямасундар, я не хочу находиться в этом мире. Я хочу отправиться в духовный мир. Почему? Потому что мой отец хочет выдать меня за Аян Гоша. Но у Шримати Радика у нее всегда была одна направленная мечта, что она будет касаться только лишь Кришну. В Рарамананда Самваде говорится, Махапрабху сказал Рарамананде, то есть на самом деле это мой золотой цвет тела, это цвет тела Шримати Радики. Что говорить о том, чтобы выйти замуж за кого-то? То есть она никого не, Шримати Радика никого даже не желает видеть помимо Кришны и не смотрит ни на кого помимо него.
То есть, когда муж и жена женятся, жених с невестой женятся, их руки складываются вместе, и их там завязывают гирляндой. То есть необходимо коснуться мужчины во время свадьбы. Поэтому Шримати Радхика сказала: я не хочу выходить замуж. Но Кришна сказал: Рады, послушай, Абхиманью — это моя экспансия. Просто чтобы явить Паракья Бхаву, ты должна выйти за него. Но Шримати Радхика сказала: я никогда не хочу никого касаться никого помимо тебя. Но Кришна сказал: о, Рады, послушай меня. Я хочу проявить Паракья Бхаву в этом мире. Послушай. Абхиманью — это на самом деле дядя Кришны. И поэтому Кришна сказал: я сяду на руки своего мамы, то есть дяди. И во время свадьбы все, что нужно будет делать во время церемонии, я приду, я буду у него на коленях, то есть я буду принимать. Я положу свою руку, и твоя рука коснется моей руки. Все будут думать, что ты выходишь за моего дядю, на самом деле ты выйдешь за меня. То есть я подставлю свою руку, положу свою руку, и поэтому ты не будешь касаться его. И также, поэтому Кришна, он пришел с Ямашода, и когда он сел на колени Абхиманью, и во время свадьбы Кришна люди думали: ой, ты там ребенок, он просто такой спокойный, просто шутит. Но на самом деле в это время Шримати Радхика вышла замуж за Кришну. Вишванат Чакраварти объясняет, что говорит о свадьбе. Абхиманью, он никогда даже не садился на кровать Шримати Радхики. У него никогда не было такой возможности. Абхиманью никогда не садился на кровать Шримати Радхики. Он никогда не входил в ее комнату, когда Радарани спала. То есть они никогда физически как бы не общались. Так, времени так много, поэтому я очень вкратце все объясняю. Шрила Вишванат Чакраварти так прекрасно все это описывает. Джива Госвами также говорит: в соответствии с желанием в некоторых местах я являюсь Свакья раса, но мое истинное настроение — это Паракья раса. Я хочу проявить Паракья Бхаву в этом мире, потому что Паракья Бхава — это наивысшее проявление любви. Как Кришна, он встречался со Шримати Радхикой. Множество лет здесь проходило. Субал, Милан-Лила. Также однажды Шримати Радхика два-три дня Шримати Радхика не встречалась с Кришной. И Кришна так хотел встретиться с ней. Тогда Кришна, он пришел как переодетый браман. Пришел он и Мадхумангал, то есть они как бы переоделись браманами. Они надели гирлянды, поставили там тилаки, они кричали: Алак Ниранджан, Алак Ниранджан. Они были как брахмачари с тремя линиями на своем лбу. Шримати Радхика, Джатила и Кутила в это время делали коровьи лепешки. Говорится, если браман придет в ваш дом, вы должны что-то дать ему, иначе грех. Иначе, если вы не дадите никакое пожертвование, этот святой уйдет, он заберет все ваше благочестие, свои грехи оставит вам. И в это время Джатила и Кутила, они делали коровьи лепешки, лепили. И Кришна, приодетый, пришел: Бикшам Дархи, Бикшам Духи, дайте пожертвования, Алак Ниранджан.
Джатила и Кутила подумали, нам же омыться надо, как мы можем послужить саду? Джатила и Кутила сказали, о, невестка, дай ему что-то. Но Шримати Радхика сказала, каждый день вы обвиняете меня, что я не целомудренная, обвиняете в стольких вещах. Но я не хочу видеть лица никакого мужчины, я не хочу туда идти. Но Браман за воротами вскричал громче, Бхикшам-дехи, Бхикшам-дехи. Если ничего не дадите, то вся ваша жизнь будет уничтожена. А ну-ка быстрее, дайте что-нибудь, иначе я прокляну вас. Джатила Кутила сказали, если Саду пришел в наш дом, он, возможно, проклянет нас. И они стали уговаривать Шримати Радхику. Мы обещаем, что мы никогда вновь не скажем ничего дурного про тебя. Пожалуйста, дай ему что-то. Шримати Радхика поняла, то есть кто на самом деле пришел в облике этого брамана, был Кришна. Шримати Радхика поняла, потому что она почувствовала аромат тела Кришны. Также Кришна знает аромат тела Шримати Радхики. И Шримати Радхика, она поняла, что это необычный брахма, необычный брамачари, это обманщик Кришна. Итак, Радарани, она вошла в комнату, взяла как муки, чтобы дать ему пожертвование. Но она сказала, я женщина. Я не касаюсь никаких мужчин. А Кришна, он также, Кришна сказал, а ты замужем или нет? Ну-ка, приподними свою вуаль. Я ничего не беру из дома вдов. А ну-ка, подними свою вуаль. Я пойму, ты замужем или нет. Шримати Радхика приподняла свою вуаль, улыбнулась слегка. И Кришна, она прокинула весь этот поднос с этой пшеничной мукой прямо на голову Кришне. Шримати Радхика улыбнулась и ушла. Столько лил здесь проходило. Вишванат Чакравартипад написал прекрасную книгу об этом месте с 4 историями. Чаматкара Чандрика. Я расскажу одну историю. Лила Кусуманджали, Шрила Рагунатдас Госвами также описывает эту лилу. Однажды Шримати Радхика и Кришна сидели вместе. Шримати Радхика была в настроении Свадын Бхартрика Найки, то есть та, которая управляет своим возлюбленным. А Кришна пришел в настроение Дир Лалита Найки. В книге Уджвала Ниламани, то есть говорится, когда Шримати Радхика, когда Кришна проявляет настроение Свадын Бхартрика Найки, то Кришна проявляется в облике Лалита Найки, то есть героя, который находится под полным контролем своей возлюбленной. И Гурудев говорил, описывал все эти внутренние настроения. И Гурудев, он цитировал эту шлоки из Вилапа Кусуманджали и давал прекраснейшие объяснения. Гурудев полностью был погружен, и все преданные плакали, слушая эту катху. Итак, Шримати Радхика сидела здесь, а Кришна носил алту на ее стопы. На стопах Шримати Радхики есть 21 знак. И увидев эти знаки Кришны, он погрузился в экстаз. И Кришна, он просто застыл, созерцая эти прекрасные знаки и символы на стопах Шримати Радхики. Прабхавананда Сарасвати написал,
भले राधा जी के चरण रेणु के भी स्मरण करना कितने कठिन है, दर्शन करना। ब्रह्मा आदि बड़े बड़े द्वादश महाजन के Так, भी даршан лотосных стоп Шримати Радхика необычайно редок. यहाँ तो भी बोल गए, जस्सा कदापि Это нечто очень редкое даже для величайших личностей. जगिंद्र दुर्गम गति मधुसूदनोपि तस्साचनो विश्वानु भुवो दिशोपि। हमारे प्रबोधानंद सरस्वती बात यद्यपि तिंग विद्या, Наш Прабхананда Сарасвати Пад, который является Тунга в виде Саки, в лилах Рады Кришны, все равно он настолько смиренный, и он предлагает поклоны тому направлению, где стоит Шримати Радхика. Так или иначе, это очень легко. अत्यंत दुर्लभ है, कृष्ण के भी दर्शन नहीं होते। Стопы Шримати Радхики настолько редкие. То есть даже Кришна, он ему не всегда удается получить даршан стоп Шримати Радхики. И так Шри Кришна, он стал созерцать знаки на стопах Шримати Радхарани, флаг, палочка погонщика слона и так далее. И у него была кисточка в руках. И он хотел что-то нарисовать, но тут он погрузился. И тогда рядом стояли мантери. И Шримати Радхика сказала Радхи Манджари: возьми, отбери у него кисточку, нарисуй сама. И вот то, что уже было нарисовано на стопах Шримати Радхика, она как бы коснулась своей стопой, то есть напнула Кришну в лоб. И поэтому у него на лбу остался прекрасный отпечаток символами Шримати Радхики с ее стоп. छपाया जाता है वो कभी मिटता नहीं है। उसी प्रकार कृष्ण के हृदय में जो राधा जी के जो प्रति जो भाव जो है वो भाव मानो कृष्ण के эти бавы, которые испытывает Шримати Радхика, साक्षात में दिखाई पड़ रहे हैं। इसलिए हमारे इसलिए जयदेव गोस्वामी पाद गीत गोविंद ग्रंथ में इसके सुंदर रूप में वर्णन किया गया है। ये पर ये कथा जो है जो एक समय की कथा है। То есть вот эта алта, она, то есть когда बोल देता हूँ। Итак, вот этот отпечаток алты, он находится на голове и на груди у Кришны. И это всегда напоминает об этой любви к Кришне, к Шримати Радхике. После Картики вот все отправитесь по домам, и наступит очень холодный месяц. И в этот месяц Шримати Радхика приняла обет. Каждый день я буду выходить на Ямуну и омываться в Ямуне. Шримати Радхика каждый день в 3 утра стала отправляться на Ямуну. В 3 утра Шримати Радхика со своими подружками шла, чтобы омыться в Ямуне. Это был просто ледяной холод, но все равно нашла. И увидя это, но Джатила и Катила, они постоянно были в доме. Джатила, она всегда подозревает, все делает сложным. А Кутила, она постоянно делает кут-кут-кут, то есть она дурно говорит всегда. Даже если что-то хорошее, она превращает это в дурное. जितने भी छाई भस्म है ना उसके बाहर फेंक देते हैं और चावल के जो है अपने गोद में रख लेते हैं। और छालनी क्या करता है, छालनी जितने भी अच्छी वस्तुएं ने नीचे डाल देते हैं और जितने भी गंदी वस्तुएं ने अपने रख लेते हैं। ये कूड़ा और चालनी में ये छालनी ये दोनों में यही पार्थक्य होता है। तो उसी प्रकार जोटीला कुटीला उसी प्रकार है। Итак, Кутила, он постоянно говорит дурные вещи. Кут-кут-кут, всегда что-то говорит. भाई ये सब था, ये जगत में है सब समय, अनंत काल से, ये आज के नहीं है, ये अनंत काल से जटिला कुटिला सब जगह में भरा रहता है। Итак, Джатила и Кутила, они постоянно находятся там, они постоянно находятся рядом. То есть это такие люди, которые постоянно создают проблемы, говорят, роптят. अज्ञान भी प्राय समाप्त होने वाले हैं, मानो माघ महीने और भी ठंडी पड़ जाता है।
Катила ходит просто умываться. Наверняка она встречается с Кришной. И Катила решила проверить. Так Шримати Радика ушла для того, чтобы омыться в Ямуне. И Катила отправилась за ней. Она говорит, куда же отправляется Шримати Радика? И через какое-то время Кришна пришел сзади, но Катила не видела Кришну. Но она была уверена, наверняка Радхарани ходит, чтобы тайно встречаться с Кришной. То есть ворона сидит, но прямо тогда, когда ворона улетает, там плод дерева падает вниз. Бхактисиданта Сарасвати Такур объясняет, две вещи происходят одновременно. Ну, то есть есть определенное такое выражение. Кришна дома или нет? Катила пошла в дом Нанда Махараджа и спросила у мамы Ешоды, а Кришна дома или нет? Она ответила, да нет, Кришна пошел мыться на Ямуну. И тогда Катила, она утвердилась, да, я так и знала, они встречаются вместе, надо их застукать. वास्तव में कृष्ण ने क्या की जमुना के किनारे में सुंदर एक कुंज में राजश्रीमती राधिका और समस्त सखियों के साथ अनेक प्रकार प्रेम विहार. Шримати Радика, она пришла на Ямуну, и с Кришной, и со всеми Саки, они являли множество любимых лев. И тут из кунджи вышла Рати Манджари, и она увидела, что идут Джатила и Катила. И видя, что они идут, Рати Манджари прибежала обратно, и она стала кричать, осторожно, идет Катила. И все Саки, они бежали в кунджу, они как маленькие олененки стали так бояться. Так же, как олени боятся стрел охотника. Таким образом, все Саки, они подумали, о, Катила идет, сейчас она всех нас поймает. Но Кришна сказал, не волнуйтесь, Саки, просто находитесь здесь. И что сделал Кришна? Кришна вышел из кунджи, и Кришна проявился в облике Абхиманью. И Кришна сказал, сестра, ты что здесь делаешь? Моя жена приняла обет, что она каждый день будет омываться на Ямуне. Ты тоже здесь, потому что холодно домовень на Ямуне. Но Катила сказала, нет, мой брат, никакого обета я не принимала. На самом деле, твоя жена, она под предлогом того, что она хочет омыться в Ямуне, она встречается с Кришной. Абхиманью сказал, о, нет, сейчас вот мне на некоторое время нужно за короной проследить. Но Катила сказала, хорошо, но я прослежу. И Абхиманью сказал, если ты найдешь, застукаешь Раду и Кришну вместе, скажи мне об этом, и тогда я пойду и нажалуюсь Камсе об этом. И Камса пошлет кого-нибудь, и мы накажем Кришну с полной. И Катила, она вбежала в кунджу и увидела там Раду и Гопи, но Кришны не было. Где же Кришна? Где же Кришна? Но перед этим Кришна наставил свою гирлянду. О, это гирлянда Кришны. И Саки сказала, нет, это не гирлянда Кришны. Но Катила, она подозревала, думала, что наверняка Кришна здесь был. И Шримати Радика решила вернуться домой. И перед этим Кришна, он пришел сюда, и он поднялся на крышу и был на крыше со Шримати Радикой. Они наблюдали сверху, что происходит.
То есть Кришна, когда вот он пришел, он также был переодетым в Абхиманию, и он сказал: Джатила, Кутила, слушайте. То есть сначала Шримати Радхика с Кутилой вернулись, потом пришел Кришна, который переоделся в Абхиманию, и он сказал: а ну-ка слушайте, Джатила, Кутила, Кришна переоденется в меня. Когда он придет, вы должны будете избить его. Итак, он поднялся на крышу и стал смотреть вниз, что же будет. И в этот момент пришел Абхиманию. И Джатила и Кутила вскричали: это не настоящий Абхиманию. Да я что, брат? Нет, мой брат уже внутри. И Абхиманию подумал: наверное, какие-то призраки вселились в мою сестру, поэтому он ушел. Потому что она накинулась на него. Итак, столько лил проходило здесь. Кто может описать все эти лилы? Гурудев приходил сюда, и, может быть, на 1 или 2 часов Гурудев рассказывал все эти истории. Мне теперь уже говорят, что времени не осталось, мы должны идти дальше. Джай Шрила Гурудева Ки Джай.